Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. С какой женщиной сведет вас судьба? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Вы такой человек, знаете, вот почему-то сразу хочется сказать трудяжечка. Вот работы вы однозначно не боитесь. У кого-то может проиграться, что вы по сути, да, вот по своей работе работаете, таким тяжелым физическим трудом, да. У кого-то может проиграться, что вы любите, возможно, даже, копаться, может быть, в огороде, в саду, да, такой вы трудолюбивый, и это может даже быть у кого-то из вас отдушина. Вы человек мечтательный. Вот несмотря на то, что вы, казалось бы, да, вот вроде бы серьезный, взрослый мужчина, да, но ничего такого людского вам не чуждо, да. Вы можете мечтать, вы можете порой летать в облаках и очень огорчаетесь, когда ваши мечты, не сбываются, да. Вы ужасно не любите сплетни, слухи, какие-то интриги, вранье, лицемерие. Вот это абсолютно не про вас, да, и вы стараетесь быть в стороне от всего этого. Но я вам скажу, что в вашей жизни были ситуации, когда, про вас, да, то ли слухи, сплетни распускали, и не очень хорошие. Эти сплетни каким-то образом доходили и до вас. Напишите, ребят, давайте сделаем снова наш опрос. Были о вас какие-то сплетни, которые доходили до вас? Не очень хорошие, конечно же, да? Напишите, было такое или нет. Вы человек, который безумно любит животных. У кого-то из вас может проиграться, что у вас есть там котики, собачки, не знаю, рыбки, динозаврики, у кого что. Но то, что вы такой очень-очень добродушный и, знаете, вот вы даже пожалеете, наверное, и бездомную какую-то зверюшку, по крайней мере, хотя бы накормите ее, да. Вы очень такой сердобольный человек. Далее я бы вам еще сказала, знаете, такой момент, что вам нужно быть осторожным. Сейчас я уточню. В вашем окружении есть женщина, у кого-то это может проиграться женщина, которая живет с вами, у кого-то может проиграться женщина, с которой вы, может быть, не так давно разошлись, разругались. Эта женщина может заниматься либо сама магией, либо же куда-то ходить. У нас, если вы заметили, да, вот кто меня постоянно смотрит, не единожды уже выпадало такое в раскладе, что вот женщина какая-то, либо бывшая, да, вот колдует на вас. Поэтому я еще раз призываю, ребят, если вы что-то чувствуете по себе, по здоровью, что-то непонятное в вашей жизни творится, черная полоса, да, либо же проблемы там с работой, с деньгами, с личной жизнью, это может быть большая вероятность, что действительно это та самая порча, да, когда забирают удачу, забирают счастье, делают разные негативы, их очень много. Поэтому лучше перебдеть, чем недобдеть, да, поэтому смотрите сами, конечно, но лучше сделать диагностику и, может быть, чистку, если понадобится, потому что, как снежный ком, ваши неприятности будут копиться и, естественно, усугубляться. Итак, погнали дальше. Что еще мне о вас поведают? Коротко. Смотрите. Вы и любите отдыхать, и умеете отдыхать. У кого-то это может быть связано как раз с тем самым тяжелым таким физическим трудом. Даже если он и не физический у вас, то вы любите однозначно вот отдохнуть. Может быть, иногда даже за рюмочкой чая, да. Я не говорю, что вы там опустились ниже плинтуса и уже все, во все тяжкие опустились. Но вот иногда вы любите посидеть. У кого есть дача, у кого, может быть, есть домик, либо просто на природе, а кто-то, может быть, даже вечерочком, да. Просто посидеть, расслабиться, думу думать, да. Такие моменты у вас бывают нечасто, но они вот как-то вас расслабляют. Это ваша такая маленькое такое расслабление ваше.
Далее, я бы сказала еще, знаете, что кто-то из вас планирует то ли поехать куда-то, это может быть отдых, да, к морю, может быть, поедете. Будете вот как-то взвешивать все за и против, возможно, уже вы взвешиваете, кому-то, может быть, денежек еще нужно подкопить, кто-то просто может мечтать об этом море, но вот то, что вы хотите, вы планируете, да, это однозначно. Вы человек очень такой, ну, огненный, я бы сказала, да. Помимо того, что вы ревнивец, вы человек, который, ну, может дать жару любому человеку, если вас выбесить, так скажем, да. Если вас достать, но это бывает не так часто, но вы можете реально, ну, зажечь из искры, вы можете такую бурю зажечь, что мало не покажется. Но для этого, конечно же, людям нужно очень сильно постараться. Потому что вы довольно терпеливый человек, но когда ваше терпение заканчивается, то места будет мало и земли. Что касательно личной жизни. Смотрите, поскольку у нас общий расклад, да, то проиграется у всех по-разному. Смотрите, но большинство мне показывает, что из вас, ну, то ли вы холостяки, да, то ли здесь может проиграться, что если вы и живете в отношениях, то вы можете жить, ну, просто как соседи. Вы можете быть вроде бы и в одной квартире, в одном доме, но у каждого своя жизнь. Вы можете не разговаривать, вы можете там даже кушать, готовить отдельно. Ну, то есть как-то так, да? Я не вижу счастливых таких отношений. Вот большинство из вас имеют надежду на то, что когда-нибудь, вот я влюблюсь, да, может быть, жениться кто-то мечтает. Ну, чтобы сейчас вот вы там с замиранием, да, с трепетанием сердца ждали встречи с какой-то женщиной, пока я этого не вижу. Ну, конечно же, не забываем, что это общий расклад. Итак, смотрим теперь, с какой же женщиной сведет вас судьба. Ух ты, какую дамочку вам готовит Вселенная. Ой, ребят, вы точно не соскучитесь. Смотрите, во-первых, у вас будут разные ситуации с женщинами. Выбор будет всегда. Другое дело, что не все из вас будут замечать этих женщин. Не все из вас будут обращать внимание даже на какие-то их знаки внимания, на какие-то там флирты, улыбочки, да. Ну, то есть, вы знаете, все вот эти женские стреляния глазками, все вот эти уловки женские, то у нее что-то сломалось, то ей нужно помочь, то еще что-то, да, вы, взрослые люди, все это прекрасно знаете и понимаете. Будут разные женщины вами интересоваться, разного возраста, разного статуса. Ну, кто-то из вас, вот, ну, сознательно даже не захочет на это реагировать. Некоторые, конечно же, замечают то, что нравится женщинам. Даже есть такие из вас, кто пользуются услугами, назовем это так, да, потому что это могут быть отдельные романы, но, опять же, это у некоторых, потому что большинство настроены на серьезные отношения. Но в вашей жизни появится женщина, ну вот мне хочется ее назвать девчонка-хулиганка. Когда-то уже у нас был такой расклад. Ну вот эта карта, она сама за себя говорит, да? Я думаю, сейчас многие из вас улыбнулись, когда увидели. Ну, с такой дамой точно не соскучишься. Она моложе вас. Она может даже выглядеть моложе, чем она есть. Ну, довольно такая моложавая. Она худенькая, стройная, может даже заниматься спортом. Она такая подтянутая, фигуристая. Но она настолько такая, знаете, заводная, шухерная. Она очень страстная. Такие женщины страстные в постели, они везде страстные. С ней, ну, ни секунды не соскучишься. Для кого-то это может стать даже немножко напрягом, потому что, ну, вы привыкли уже к такому, знаете, вот размеренному, к какому-то своему режиму, к своему графику там работы, отдыха, да. Особенно те, кто уже, ну, там, скажем, 50 плюс, 60 плюс, да. Ну, какие стояния на голове, да. Я не удивлюсь, если эта дама даже вот занимается, допустим, йогой, там, пилатесом, разными вот этими всеми видами, да, и видами спорта, и то есть она такая, знаете,
но она не сидит ни секунды. Мне хочется ее назвать, но это уже такой психологический термин, гиперактивная, да. Вот хочется сказать, что, ну, все, кто с ней рядом бывают, да, ну, как-то они как будто заряжаются ее активностью, и вы будете не исключением. Конечно, поначалу вы будете немножко побаиваться, так настораживаться, да, что, ну, елки-палки, сколько мне лет, что я не могу так чудить, шалить, да, и там чуть ли не среди ночи куда-то мчаться, зажигать. Я не говорю, что она зажигает в ночных клубах, но вот она любит активный образ жизни. Вот она такая непоседа. У нее все горит в руках. Она может делать 10 дел одновременно. Многие мужчины этого никогда не понимали и не могут понять, как женщина одной рукой борщ варит, второй рукой ребенка укачивает, там ногой там полы моет, второй ногой еще что-то делает, и плюс плечом еще и трубку телефона держит, да? Я сейчас утрирую, конечно, немного шучу, как всегда с вами. Но, тем не менее, вот она, ну, такая шухерная, вот вы даже не представляете, ребят, настолько такая какая-то бодрящая энергетика даже идет от расклада. Она тоже любит животных. У нее может быть даже не один из четвероногих друзей. Это может быть и 2 собаки, 2 кота, а может быть целое стадо, да. Ну, то есть она такая добрячка, такая веселая до мозга костей просто. Вы, с одной стороны, вы будете заражаться вот этим ее весельем все больше, с другой стороны, это будет вас поначалу пугать, да, потому что будете комплексовать, опять же, кто-то из-за возраста, кто-то из-за того, что, ну, может быть, вы не потянете такой вот активный образ жизни, да, одно дело, когда ты там, ну, неделю, ну, месяц ты пошухерил, позажигал, да, а другое дело, если вы рассчитываете, допустим, да, вот найти постоянную спутницу, то жить с такой юлой, с энерджайзером таким, ну, это не каждому под силу. Итак, что же все-таки у вас с ней будет или не будет? Да, будет, ребят, ну, будет. Будет у вас любовь. Вот как бы вы ни сопротивлялись, потому что она еще покажет, вот она покажет свое мастерство и как хозяйка. Вот она, несмотря на то, что да, она шухерная, она заводная, она, если нужно, и в земле с вами покопается, и сад, и огород, она не испугается абсолютно, несмотря на то, что она может быть даже и довольно молодая. Но не думайте, что ей там 15-20 лет, нет. Она просто, ну, может быть, там, у кого-то это на 10 лет, может быть, моложе, да, у кого-то на 5 лет. Опять же, это у всех по-разному будет. Она хорошая кулинарка, а вы покушать тоже любите, между прочим. Поэтому, я думаю, она еще желудком вас возьмет, потому что, ну, вы знаете, что, да, путь к сердцу мужчины лежит через желудок. Хоть, конечно, для меня это смешно слушать, да, что через желудок. Как говорится, ну, что, к любовнице ходят борщ поесть или что, да? Ну, шутки шутками, а в принципе, вот, ребят, готовьтесь. Вот готовьтесь, потому что ваша жизнь с этой женщиной станет настолько активной, настолько вы поменяете и свой график работы, и график своего покоя, бодрствования. Хотя, наверное, покой вам будет только сниться, но в хорошем отношении, да, вот в хорошем смысле слова. Потому что с ней у вас будут и жаркие дни, и жаркие ночи. С ней точно вы не будете просто лежать и читать газетку на диване, да? Ну, вы можете, конечно, полежать, но лежать вам придется вместе с ней и, конечно же, трудиться. Вы понимаете, о чем я говорю. Поэтому, ребят, не переживайте, один вы точно не будете, даже если кто-то из вас поставил на себе крест, даже если кто-то из вас уже ни во что не верит, ни в кого не верит. В вашу жизнь ворвется такая девчонка-хулиганка, что вы тоже немножко станете с ней хулиганом. Я вам всем желаю поскорее встретить такую заводную, шухерную девчонку, поскорее влюбиться в нее и зажить долго и счастливо, душа в душу. А кому понравился этот расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!